Во время эксплуатации лодки река 340, вот она у меня на прицепе тут сейчас находится, вверх тормашками, да, вверх дном, возникла такая, ну, мелкая, но на самом деле очень нехорошая ситуация, когда начала скрипеть уключена. Вот я ее разобрал уже, выбил. Вот так она стояла. Вот этой вот ребристой стороной вперед. Ребристой стороной на втулке. Вот на этой. В общем, уключена скрипела из-за того, что начался перекос. Вот такой вот. То есть она немножко, ну, выработка. И уключена издавала такой неприятный звук, скрип. Ничего не помогало. Пробовал силиконовую смазку тут. Вот решил разобрать этот узел и сюда вот поставить шайбы. Вырезать с пластика и поставить вот сюда вот. Ну, пальцем показываю. Уж простите. Вот сюда поставить шайбы. Разбирается уключено, в принципе, не тяжело. Главное, вот, какую-то смазочку я силиконовую добавил, она тогда легче пошла выбиваться. Он выбивал вот таким воротком. Сейчас буду колхозить, какие-то шайбы вырезать с пластика. Можно металлические, в принципе, но они ржаветь будут. Это нержавейку надо. Либо алюминий. В общем, с пластика проще. Ну, процесс изготовления шайб сюда вот не сложен. Главное наличие желания и желательный инструмент. Ну, можно и какими-то подручными средствами. Вот у нас есть такие пробойцы. Диаметр вот этой трубки 14 миллиметров. Ну, здесь 1,2 дюйма, по-моему. Да, 1,2 дюйма. В общем, попробуем им сделать внутреннюю дырку или отверстие. Кому как нравится. Вот. Берем так. Молоточек. Да. Вот практически одна шайба готова. Как говорил один известный персонаж из фильма «Бриллиантовая рука». Это не эстетично, зато дешево, надежно и практично. Все, вот по такому принципу и подобию будем изготовлять остальные прокладки. Ну, тут вот берем сейчас вот так. А теперь аккуратно ножницами обрезаем
Понятно, что колхоз, но колхоз, который помогает сохранять нервы во время гребли. Вот. Это хороший колхоз. Вот примерно такая прокладочка, такая шайба. Вот. Я думаю, спасет нас от скрипа включен. Все, таким же макаром изготовляем остальные 3 шайбы. Изготовил я шайбы пластиковые. Сейчас вот буду ставить на место уключину. Установил уключину на место. Вот видны шайбы. Вот таким образом это сейчас работает. Посмотрим, как все это дело покажет на воде. Сейчас нахожусь на Финском заливе в районе дамбы. Вот хочу испытать уключины. Я их ремонтировал. Вот белые шайбы, видно, пластиковые. Уключенные скрипели. Ну вот сейчас вот как раз и попробуем. Решил я эту проблему со скрипом с помощью шайбы или нет. Так сказать, испытания в реальных условиях. Ну вот, к сожалению, штатива у меня нет. Одной рукой. Вот буду сейчас грести. Скрипа поганого такого нет. Поэтому шайбы мне помогли. Ремонт уключен. Завершился успешно. Вот как-то так. Вот такие шайбочки 2 белые, вон видно. На этом все.